Если меня когда-нибудь спросят о том, какая программа является самой простой в изучении, я с легкостью отвечу: я не знаю. Но если меня спросят о том, какая программа является самой простой из тех, в которых я работал, я без затруднений отвечу Photoshop. Да, Photoshop. Photoshop является самым распространенным и простым графическим редактором изображений на сегодняшний день. Если ты думаешь, что Photoshop это сложно, то сегодня я развею все твои мысли на этот счет и докажу обратно. Или не докажу. Ты видос посмотри, а там уже сам решишь. Наверное, вы знаете, что в Photoshop можно сделать очень много, начиная от простой цветокоррекции, заканчивая простеньким, но неплохо выглядящим 3D. Между первым и последним пунктом есть еще множество других пунктов, которые сегодня затрону в видео, чтобы привить вам еще больше любви и заинтересованности к программе. Рассказывать и показывать я буду на примере прикольчиков, которые буду делать по ходу видео и попутно указывать на полезные источники с ценной информацией. Итак, первый вопрос. С чего же начать работу в Photoshop? Ну, вообще это зависит от того, что ты хочешь делать. Скорее всего, ты хочешь поставить лайк под это видео, подписаться. В любом случае, если ты еще не смешарик и совсем недавно начал изучение Photoshop, то необходимо начать со основ. Для начала скачай Photoshop. Для начала включи компьютер, скачай саму новую версию Photoshop на официальном сайте и сделай английскую версию интерфейса. Все твои изучения будут проходить по англоязычным туториалам, потому что в русском сегменте YouTube ты сможешь найти максимум такого дерьмища. Photoshop является самым распространенным. И теперь настрой рабочую область так, чтобы тебе было удобно. Нажимай Window, Workspace и потыкай различные пресеты. Я советую фотографии, которую можно настроить под себя. Ну или сделай как у меня, а потом сохрани пресет. Можно начинать изучать корректирующие слои или же Adjustment Layers. Вот они. В интернете тонна информации об этих слоях. Можно почитать, можно посмотреть видео, а можно потыкать самому. А еще лучше совместить тыканье с просмотром и чтением. Детальное изучение всех Adjustment Layers займет минут 15, а то и меньше. Изучение вкладки с фильтрами займет не намного больше времени. Ну и естественно инструменты, которые вы будете изучать по ходу работы в программе. По сути это все, что нужно для работы в Photoshop на первых этапах. Главное понять принцип работы каждого инструмента, а остальное дело за практикой. Подумай сам. Если ты знаешь, за что отвечает молоток, отвертка и гаечный ключ, то можешь без проблем проводить операции. Или за что они там отвечают. Я просто видеть видел, а что делать-то я не знаю. Но зато знаешь, что делают инструменты в фотошопе. Продолжаем, ребяточки. Прямо сейчас ты должен понять, что знания без практики не имеют никакого смысла. И просмотр миллиона туториалов без практических занятий не дадут тебе абсолютно ничего. Как говорится, лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Яблоко от яблони... Так, нет, не то. Сделал дело... Так, это тоже... Короче, не могу подходящую поговорку найти, но суть в том, что лучше 10 раз попробовать самому, чем 100 раз посмотреть туторы, ничего не делая. Практика. Ежедневная практика, вот что важно. Найти туториал по вкусу не составит абсолютно никакого труда. Будь то цветокоррекция, создание постера, картинок из разных футажей или рисование. Самое главное — это повторение. То самое глупое, бестолковое и наглое повторение уже существующих работ. Пока ты ничего не умеешь и не знаешь, как это делается, нужно брать и тупо повторять за кем-то. Изучая письмо, ты не придумывал новые формы и символы. Ты просто брал и повторял, а затем, когда уже понимал, как сочетаются, звучат и пишутся буквы, ты объединял их в слова, а слова в предложения, которыми выражал и выражаешь свои мысли. Настроение, эмоции и суть ты, короче, понял. Но самое главное, никуда не выкладывай эти работы и не выдавай их за свои. Лучше что-то свое сделай, а потом уже показывай другим. Вообще для обучения и всего прочего нужно много энергии, и в этом тебе поможет мега прикольный энергетический напиток Imba Energy. А ведь неплохо, слушай. Imba Energy — это вкусный энергетический напиток без сахара и прикольным дизайном упаковки, который мне очень нравится. Кстати, недавно у напитка появилось 4 новых вкусных вкуса, такие как вишня, яблоко киви, оригинал и мохито. Мне вот яблоко киви очень понравился, но он зеленый и его на хромаке сложнее вырезать. Если любишь энергетики, то я советую тебе отбросить железяки в сторону и попробовать это чудо советской инженерии. Переходите по моей ссылке в описании и по промокоду получаете скидку в виде 10%. А еще в магазине действуют скидки на комбо-наборы до 25%. А ведь неплохо, слушай. Теперь, когда я наполнен энергией, вернемся к фотошопу. В общем, навивай руку на разных туторах и постепенно переходи к следующему этапу — обучению играя. Обучение проходит классно плюс прикольно, когда ты вроде прикалываешься, а на самом деле учишься чему-то новому и практикуешься. Придумай какой-то прикольчик и изобрази его в фотошопе. Для прикола я просто начал листать свои сохраненные картинки в соцсети ВКонтакте и наткнулся на эту потрясающую лягушку. Жабку. Это жабка или лягушка? Короче говоря, как только я наткнулся на этого ковбоя, мне сразу же пришла идея зайти в РДР и... Какая же игра все-таки классная, а? Так, а что там хотел? Сейчас найду красивое местечко, нажму F6 и сделаю красивый кадр с подходящим ракурсом. На всякий случай наскринил несколько вариантов, чтобы выбрать лучший из них. Например, вот этот. Переношу картинку в Photoshop, за ней кидаю лягушку и начинаю выделять ее с помощью пера. Самый удобный инструмент для вырезания, между прочим. Так что советую научиться пользоваться им в первую очередь. Теперь жму ПКМ, Make Selection и на вот этот японский флаг. Удобство такой маски заключается в том, что вы в любой момент можете внести изменения, добавив и убрав что-то по желанию. Я просто взял белую кисть и выделил вот эту приколюху, а затем замазал то, что мне не нужно.
Делаю лягушатинку побольше и обрезаю картинку с помощью этого инструмента. Теперь пришло время подгонять мужичка по цветокоррекции к фону. В фотошопе одно и то же действие можно выполнить миллионом различных способов, и из этого миллиона я выбрал кривые. Как вы видите, я добавил немного больше зеленого оттенка жабки и сделал ее менее контрастной. Добавил Inner Shadow, который в этом случае является светом, настроил его и сделал отдельным слоем, после чего стер все ненужное. Чтобы создать тень, я скопировал картинку и положил ее на землю. Залил черным цветом и сделал блюр. Под копытами сделал тень чуть сильнее, чтобы было понятно, что лошадка стоит на земле. Просто взял мягкую черную кисть и немножечко повозюкал. Нарисовал травушку специальной кисточкой и сделал нижнюю часть лошади чуть более темной. И добавил цветовое пятнышко сверху справа. Вообще, желательно, чтобы ковбой выглядел как ковбой. Мы с вами сделал шляпу Артура Моргана с подходящим ракурсом и светом. Убрал белый фон, подогнал по размерам и стал делать цветокоррекцию. И вот тут реально ценная информация, которая поможет вам в начале. Чтобы картинка была реалистичной, фон и изображение, которые мы пытаемся внедрить, должны иметь одинаковый уровень черного. Что это значит? Посмотрите на эту картинку. Вас ничего не смущает? Лично меня смущает этот черный кусман, который кто-то криво наложил на кибертрак. Теперь я сделал вот так, и картинка смотрится куда более естественно. Все дело в том, что на картинке уже есть максимально темный цвет. Вот он. И соответственно такого же цвета должна быть черная краска на машине. В реальности даже черный цвет совсем не черный, а с примесями, если можно так выразиться. Вы можете взять любую фотографию, закинуть ее в Photoshop, выбрать кисть и с зажатым альтом нажать по темной области. Видите? Поэтому шляпа не может быть темнее, чем самый темный участок на фоновой картинке, иначе будет не очень красиво, как минимум. То же самое делаю и с поясом, но перед этим подгоняю его под размеры пузика лягушки. Финальная цветокоррекция и дополнительные штришки. Ну и теперь, чтобы ни у кого не возникало вопросов, на какую игру это отсылка, я решил добавить фирменный логотип. Вот такого вот перевоплощения пережила лягушка. Можем только порадоваться за нее. Хотя недолго этой лягушки по лугам скакать осталось. Ну, в смысле, лягушки-то мало жил. В общем, картинка явно не первоклассная, но для практики и микроприкола пойдет. Ссылку на PSD-файл я оставлю в описании, так что качайте, если есть желание. Если вы хотите научиться делать что-то подобное, то я могу посоветовать вам канал Рафи A и Benny Productions. Эти челики делают довольно неплохие картинки из разных сурсов и при этом оставляют их в описании. Я начинал свое обучение с этого видео. Держу в курсе. Вообще подобные картинки называются Photoshop Manipulation. На русском фотожабы. Но мне совсем не нравится, как на русском звучит, поэтому пусть будет на английском. Достаточно просто написать в поисковой строке ютуба Photoshop Manipulation, и вы найдете тонну всего. Смотрите и повторяйте, но желательно вносить что-то свое. Если ты ютубер шоу TV Games, как я, то тем более смотрите видосы, так как они могут помочь себе в создании превьюшек для видео, чтобы красиво все было классно, плюс прикольно. Это то, что я очень люблю, но то, в чем очень мало практикуюсь. Речь идет именно об абстрактных постерах, таких как эти. Не практикуюсь я в этих делах только из-за того, что не знаю, где их можно применить. Но все же с их помощью можно подчеркнуть и узнать много полезного. Можете посмотреть ER-арт и повторять за тем, как он повторяет другие работы. В описании я оставлю ссылки на крутых челиков, которые делают крутые приколы. Такие работы развивают чувство стиля и вкуса, а также помогают научиться упрощать, но так, чтобы это было красиво. Также советую вам посмотреть видео от Fuck the Pixels, который за 4 минуты показывает, как из простых форм сделать симпатичную картинку. Даже из этого короткого и простого видоса вы подчеркнете много нового и интересного. Например, что нужно ставить дизлайк под видео, если тебе не меняется цвет в фотошопе. Да и в целом, если ты криворукий идиот, то можешь смело ставить дизлайк под мое видео. Но я же знаю, что ты поставил лайк и доказал всем и себе в том числе об обратном. Так ведь? Для работы в фотошопе, да и в любой другой программе нужно уметь быстро переключаться между инструментами. И в этом тебе помогут хоткей или же горячие клавиши, о которых самое время рассказать практически под конец видео. Выучить их обязательно, потому что с их помощью работа конкретно упростится. Как обычно, в гугле пишешь Photoshop хоткей или что-то такое и сидишь, зыришь, запоминаешь. Это на самом деле очень просто, говорю из собственного опыта. А пока я буду что-то рассказывать, на фоне будет производиться создание картинки по комедийному фильму «Маяк». Если вы любите хорошее кино, то этот фильм я вам смотреть не советую. А если вы предпочитаете тупые пердежные комедии, то этот фильм для вас. В общем, насчет фотошопа. В этом деле важен энтузиазм и хотя бы малейшая цель и понимание того, зачем тебе это. На самом деле для мотивации вполне достаточно даже мысли, а почему бы и нет? Но действительно, а чё бы и нет? Попробуй что-то поделать, немного попрактикуешься, чему-то научишься. И даже если у тебя ничего не срастется с фотошопом, ты в любом случае выучишь для себя что-то полезное из этого опыта. Может быть, он натолкнет тебя на что-то твое, а может быть, ты сразу поймешь, что это именно то, чего тебе не хватало в жизни. Конечно, желательно хотя бы примерно понимать, что именно ты хочешь от фотошопа. Делать что-то для прикола или метить в профессионалы дизайнов. Или может быть, ты рисовать хочешь. Или может быть, ты в пиксельном стиле рисовать хочешь. В общем, в любом случае нужно брать и пробовать с тех же микроприколов. Тем временем я закончил картинку, как вы видите.
Как вы, наверное, поняли, я не являюсь профессионалом в фотошопе и ни в коем случае себя таким не позиционирую. С помощью этого видео я хотел бы немного вдохновить и мотивировать людей на изучение программы. Если ты ни разу не пользовался фотошопом и все думаешь приступить к обучению, или же ты человек, который когда-то начал в нем что-то делать, но со временем забил, то я искренне надеюсь, что это видео было хотя бы немного полезным и мотивирующим для тебя. И даже если ты пока еще не знаешь, пригодится ли тебе фотошоп, то начни изучать его с целью научиться чему-то новому. Кто знает, как там судьба твоя завернется, может пригодиться. Но сейчас давай быренько мне 100 тысяч просмотров на этом видосе за неделю наберем, потому что у меня есть определенный договор. В общем, спасибо за просмотр, не забывайте ставить лайк.